Также хорошее решение это убирать вот эту ступеньку на балкон и делать плинтуса вот таким образом. То есть мы ступеньку эту демонтировали, привели пол, ну, в общем, сделали плинтус, все как полагается, все рассчитали. И выводы радиаторов под отопление убрали в стенку. Выглядит это вот так. То есть рассчитали высоту плинтуса, высоту радиатора, подоконники и прочее. Ну, чтобы все это смотрелось эстетично и красиво. И таким образом радиатор висит. Все красиво. Плинтус огибается. И вот так вот выглядит.